Всем привет! Сегодня на канале делюсь одним из вариантов очень простого в приготовлении, но очень известного и вкусного блюда, которое называется мясом по-французски или мясом под шубой. Изюминка этого блюда является гратин, или другими словами пикантная золотистая корочка, состоящая из щедрого слоя тертого сыра и сочной нежной моркови. Готовится все из самых простых продуктов, а получается просто божественно вкусно. Блюдо можно готовить как на каждый день, так и смело подать гостям. Всем желаю приятного просмотра. Ну а кто хочет узнать анонс следующего рецепта на канале, рекомендую досмотреть видео до конца. Итак, вот те продукты, которые я буду использовать для приготовления. Вначале нужно подготовить все ингредиенты. Начинаю с нарезания лука. Мне понадобится 2 средние луковицы общим весом 300 граммов. Вес овощей указываю в неочищенном виде. Лук нарезаю тонкими полукольцами. Далее натираю 2 средние моркови. Морковь нужно натереть именно на мелкой терке, так она получается намного сочнее и нежнее. Также на мелкой терке натираю 220 граммов сыра. Сыр берите любой, какой вам больше нравится. Сыра и моркови должно быть прям много. Именно их сочетание образует неповторимо вкусную шубку для этого блюда. Чтобы сыр не заветрился, а морковь не потеряла сочность, пока я подготовлю другие ингредиенты, перекладываю их в миски и накрываю пищевой пленкой. 4 средние картофелины нарезаю тонкими кружочками. В описании под видео я укажу всю граммовку ингредиентов. Вы, конечно же, можете менять соотношение продуктов и добавлять ваши любимые специи. Я добавляю те специи, с которыми блюдо получается очень ароматным и сбалансированным по вкусу. У меня здесь молотый черный перец, кориандр, сушеный базилик, паприка и орегано. Все специи я смешала с 1 чайной ложкой соли без горки. 1/3 смеси высыпаю в картофель. В картофель также добавляю 1-2 столовые ложки растительного масла. Все хорошо перемешиваю и пока оставляю в сторону. В фарш отправляю оставшуюся смесь из соли и специй. У меня сегодня фарш свинина-говядина. Вы можете брать любой, но желательно, чтобы он был сочный. Перемешиваю и пока тоже отставляю в сторону. Подготовлю соус. Для этого в майонез добавляю 2-3 зубчика чеснока, выдавленных через пресс. Перемешиваю. Выкладываю в мешочек, чтобы было удобнее смазывать слои. И пока также отставляю в сторону. Приступаю к сборке блюда. Готовлю в форме размером 25 на 37 см. Дно и бортики смазываю небольшим количеством растительного масла. Первым слоем равномерно распределяю половину порезанного лука. Далее выкладываю весь фарш. Разровняла его по всей поверхности. На фарш слой майонеза. Так как в майонезе присутствуют кусочки чеснока, поэтому отверстие в мешочке я сделала побольше. И потом просто разравниваю майонез лопаткой. Далее раскладываю оставшуюся часть лука. Слой лука покрываю кусочками картофеля внахлёст друг на друга. Картофель стараюсь уложить так, чтобы получился ровный слой примерно одной толщины. На картофель, конечно же, слой майонеза. По возможности разравниваю. Сверху выкладываю 20 граммов сливочного масла, которое я порезала маленькими кубиками. Масло добавлять вовсе не обязательно, особенно если используете жирный фарш. Но сливочное масло все-таки придает особый вкус. А теперь идет хороший слой натертой моркови. Моркови не жалейте, не думайте, что мясо с картошкой и так вкусно. Это безусловно вкусно, но именно сочетание щедрого слоя моркови и сыра образует нереально вкусную, сочную, нежную шубку, которая, можно сказать, создает изюминку этого блюда. На морковь выдавливаю весь оставшийся майонез. И завершающий слой – это много натертого сыра. Сыр берите, который хорошо плавится, подходит для запекания в духовке и создает аппетитную румяную сырную корочку. Тут подойдут твердые или полутвердые сыры. Это может быть чеддер, голландский, российский, эмменталь или гауда.
Противень отправляю в заранее разогретую до 180 градусов духовку. Запекаю 45 минут до образования золотистой корочки. Но вы смотрите по состоянию своей духовки. Прошло 45 минут. Получается сочное нежное мясо, запеченное под пикантной овощной шубкой в сочетании с ароматными специями, чесночком. Это действительно изумительно вкусно, сытно и красиво. Ну а самое главное, это, конечно же, верхний слой в виде румяной аппетитной корочки из обильно натертого сыра и сочной моркови. Обычно мясо подаю с нежной сметанкой. Также можно подать с нежирным йогуртом или вашим любимым соусом. Тут все на ваше усмотрение. Рекомендую приготовить мясо по этому рецепту и порадовать себя и ваших близких. И всем желаю приятного аппетита!